Так, привет, народ. Сегодня у нас следующее видео опять о Тойоте. Лайки за Тойоту ставим. В общем, по поводу химчистки я не буду говорить. Вообще-то скажу. Сейчас, секунду, ребят. Вот так называется вот это. Химия. Все, чтобы... Виннет называется. Виннет. В общем, сегодня мы решили... небольшой ролик запилить. Сейчас я долью антифриз. У меня уже ниже уровня, да, там минимума. Антифриз Синтек Golden Cruise для корейских и японских автомобилей. Я не знаю, это вот Женя такой льет себе в Тойоту, и поэтому сказал, что мне Made in Japan 1 килограмм. То есть, в принципе, у нас красный, здесь красный, другие какие-то, я не знаю, какой сюда льется. Вот такой вот зальем, потому что Женька сказал, что он заливал, и все, никакой реакции, да, вот и не пошло. А если у меня пойдет, то пипец, да, сливать. Может, не будем доливать? И да, ребят, и сейчас мы будем еще с вами снимать вот это жабо. Покажи, пожалуйста. Вот, видите, оно так ходит. И когда едешь в машине, туда попадает какой-нибудь песочек или грязь, какая-нибудь херня, и она начинает вот так вот делать. А в машине сделана шумка, в машине тихо, и ты едешь где-нибудь на кочках вот так вот. И она так тебя вымораживает, вот где-то у водителя, там с той стороны. Поэтому мы сейчас скинем, посмотрим, промоем все, прочистим, соберем и вам покажем это все дело. Все, поехали. Так, заливаем. Не выключай, ты выключил? Сейчас дольем, где тут у нас уровень-то? Ага, вон вижу. Чужанка придется все выливать. Сейчас, конечно же, я нахалявлю. Я же без этого не. Кто вот так открывает бутылки эти? Да, я уже налил мимо, потому что оно вот так открыто, я не могу так. Так, все, повторяем. Во! Струя. Ну все, в уровне. В общем, еще осталось даже. Так что вот, ребят, такой антифриз. Долили, реакции уровня никакой нет. Можете спокойно доливать. Скоро, кстати, будем менять тормозную жидкость во всех цилиндрах. В системе, короче. Все, закручиваем и поехали уже непосредственно снимать жабо. Мыть, чистить. И вообще приводить тачку в порядок к лету. Пора бы. Погнали. Музыка. Лайк за музыку. Музыка классная, да, у меня? Все, понеслась. Gave you too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do. Так, включил. Не, на самом деле мы сейчас этой херней его почистим. Чего ты? Ты куда? В общем, ребят, сняли мы пластик. Здесь идет между пластиком и резинкой, которая прислоняется к стеклу. Она снизу и сверху прислоняется, получается. Здесь как бы какой-то типа антискрипа какого-то материала наклеен, но он весь промокший. И здесь огромное количество песка скопилось, поэтому мы сейчас просто это еще химией обработаем. Там она разбодяжена, не сильная, то есть мы сейчас все это дело вымоем, вот, поставим на место. И здесь, наверное, моделеном проклеим, да, все-таки ж. Я думаю, не лишнее будет. Просто прям не будем это сдирать, а прям поверх этому. Да, посмотри, какая где хуёвая. Нет, мы прям поверх этого просто такие полосочки наряжем небольшие. И поверх этого просто приклеим, чтобы она туго села. Потому что она вот так вот болтается. Вот так вот. Она не должна, по идее, так уж, здесь же, по-моему, жабо так не болтается, да? А здесь оно вот прям, видно, что ходит. Поэтому мы сейчас всю грязь вот эту вот уберем химией. намочим, просто почистим, и там все почистим, потому что, во-первых, здесь все вон синее от этого,
Вот, ты вот это вот снимай. Вот. Нашел. На меня. На меня. Вот, видите, вот оно все синее от омывайки, там все синее. То есть все это сейчас прочистим, промоем и будет как новый автомобиль. В принципе, что еще тут разговаривать? Жень, что тут еще объяснить? Снимается легко, да? То есть у нас получается вот эти защелочки. Раз, два, три. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 защелочек, 2 винта и 2 пуклы. Правильно я сказал? Ну и, соответственно, надо снимать эти. Все. Продолжаем слушать музыку и смотреть, что мы делаем. Погнали. Так, ребята, в общем, немножко отмыли, там все протерли. И вот эти места, где как бы прижимные такие, да, элементики вот эти, как они называются, не знаю, типа пружинок, что-то, то, что низ прижимает кверху и стеклу, чтобы это здесь водичка стекала. В общем, поклеили мадленом. У меня есть такой вот кусок мадлена. Это антискрип, он же также называемый, блин. Короче, до хера у меня его есть. Называется мадлен. Он же антискрип. И, в принципе, он здесь тоже функцию прижимного материала, который будет прижимать. Ну и сейчас мы соберем ее уже. Она состоит из 2 частей, я уже говорил, да? Что еще? Ну и все. А что я еще хотел сказать? А, да, подписывайтесь на канал. Что-то мало подписок пошло. И обязательно лайки и комментарии. Все, давайте. Срочно нужна финансовая поддержка, чтобы я купил себе микрофон. Но это я не попрошайничаю, это я сам себе говорю. Хотя кто готов... У кого, может, есть микрофон беспроводной? Блин, мне задолбало с этим 6-метровым проводом делать вот это вот. Каждый день, ну вот как я снимаю, да? Как только я беру его, вот такая херня происходит, я постоянно его распутываю. Конечно, он стоит 2500, ну, блин, он себя уже 100 раз отработал, но я хочу нормальный звук. Нет у меня денег. В общем, ребят, все сделали. Проверили, все на место поставили. Для чего я это делал? Еще раз объясняю. У меня был скрип оттуда из-под стекла. То есть мы сейчас все вымыли, сейчас я потер, ничего не скрипит, вообще классно. То есть немножко обслуживаем машину для начала входа в лето, так сказать, да. Ну а вы тем временем подписывайтесь, и мы, кстати, уже выбрали. Но это вы кино уже вы увидите послезавтра, поэтому завтра вы увидите другой ролик. Все, ребят, вот такой маленький ролик. Спасибо Женьке, спасибо мне, спасибо Тойоте. Всех вас люблю, там, целую, уважаю. Все, респект, пока.